Привет, ребята! Сегодня мы с вами будем рисовать свинку Пеппу. Для начала мы нарисуем свинке Пеппе голову. Теперь дорисуем пятачок. На пятачке нарисуем ноздри. Добавим ушки. Глазки. В глазках не забудьте дорисовать зрачки. Нарисуем ротик. Щечку. И добавим свинке Пеппе платьице. Также нужно не забыть про ручки. На ручке необходимо нарисовать три пальчика. Пальчики рисуем как небольшие овалы. И вторая ручка. Теперь нарисуем ножки. И добавим на них туфельки. Туфельки мы также рисуем как небольшие вытянутые овалы. А чтобы свинке Пеппе не было скучно, дадим ей в ручку шарики. Мы нарисовали ниточки, а теперь нарисуем сами шарики. Они могут быть разной формы. Могут быть круглые, овальные или вытянутые. Какие вы придумаете? Теперь нарисуем травку, по которой гуляет свинка Пеппа. Откладываем карандашик и берем кисточку. Кисть мы берем среднюю, набираем на нее немножко водички, выкладываем белую красочку и смешиваем ее с розовым цветом, с розовым или красным, какой у вас есть красочка. Будем делать нашей свинке Пеппе мордочку. Много белого и совсем немного розового или красного. Глазки, ротик и щечки можно закрасить, а можно обвести, как вам удобнее. Я ротик закрашу, а вот щечку обведу. Красочка не должна быть слишком жидкая и слишком густая. Она должна быть похожа на сметанку. Если цвет получился недостаточно насыщенный, добавьте еще розовенького или красненького.
Закрасим ушки этим же цветом. Промываем кисточку. Вытираем. И берем тоненькую. Тоненькой кисточкой этим же цветом мы сделаем ручки. Аккуратненько прорисуйте каждый пальчик. Если где-то вышли за краешек, ничего страшного, можно поправить. Этим же цветом делаем ножки. Промываем кисточку. Добавляем этот цвет еще розового или красного, побольше, чтобы цвет у нас получился насыщеннее и потемнее. И этим цветом делаем щечку. Еще можно добавить. У меня вышел недостаточно насыщенный. Чтобы щечка смотрелась ярко. Промываем кисть. Набираем беленькую красочку. И ставим глазки. Один глазик. И второй. Промываем кисточку. Берем среднюю, выкладываем яркий красный цвет или любой другой, который вы хотите. И делаем платьице свинки Пеппи. В мультике у нее была платьице красная, поэтому я выбрала этот цвет. Вы можете пофантазировать и выбрать любой другой. Платьице готово. Приступаем к травке. Берем толстую кисточку и выкладываем на палитру белый цвет. Добавляем немного желтого. И яркого зеленого, чтобы травка у нас получилась светлая. И закрашиваем всю полянку.
аккуратненько дорисовываем у платьица. Около ножек. Если не получается подвести толстой кистью, берите среднюю или тонкую. Я, пожалуй, тоже воспользуюсь тонкой кистью или средней. Одну ножку обвели между ножками. Цвет уже почти заканчивается, нужно смешать заново. Немного светлое, нужно добавить еще зелененького. Промываем кисть. Укладываем белую красочку. Добавляем в нее чуть-чуть синего. И делаем голубой шарик. Смываем кисточку. Берем белую красочку и выкладываем наш розовый цвет, который мы использовали для щечек. И рисуем свинки Пеппи носик, пятачок. Также я сейчас тоненькой кисточкой подправлю возле глазок. Промываем кисточку. И добавляем в цвет на палитре еще немного розового или красного, чтобы наш цвет утемнить. И тоненькой кисточкой обводим голову свинки Пеппи. Обводим ушко.
Ребятки, кому еще не исполнилось 5 лет, то есть вот столько, те не обводят свинке голову. Добавим еще немножко розовенького. И поставим ноздри свинки. Обведем пятачок. Промываем кисточку. Набираем белый цвет, также тонкой кисточкой. И проводим ниточку от нашего шарика в ручку свинки. Ниточки можно сделать любого цвета, только не делайте их черными. Промываем кисточку. Набираем черный цвет. И ставим зрачки Пеппи. И туфельки. В мультике они у нее были черненькие, вы можете придумать любые свои. Смываем кисточку. Берем красный или розовый цвет и рисуем Пеппи ротик. Смываем. Выкладываем белую красочку. Уже лучше взять среднюю кисть. Тоненькую мы промываем и откладываем. Берем среднюю. И в белый цвет добавим немного желтого. Сделаем яркий желтенький шарик. Он у нас выглядывает из-за синенького шарика, поэтому постарайтесь на синенький шарик не заходить. Промываем. У этого шарика будет такая необычная форма. Он также у нас будет выглядывать из-за голубенького шарика. Промываем кисточку. Берем тоненькую. И добавим в цвет, который у нас уже есть на палитре, который мы использовали для травки. Побольше зеленого. Покажем травинки. Промываем кисточку. Добавляем светленькие блики на шариках. Где-то солнышко попало на шарик, и лучик отразился. Промываем кисточку. Ребята, посмотрите внимательно, что мы забыли дорисовать нашей свинке Пеппи. Совершенно верно, мы забыли дорисовать хвост. Он у нас похож на маленькую пружинку или на крючок.
Поэтому сейчас добавим белую красочку в розовый цвет, который у нас уже есть, который мы использовали. И дорисуем сбоку, внизу, хвостик нашей свинки. Промываем кисть. Вот такая чудесная свинка Пеппа у нас получилась.